Привет, друзья! Снова с вами Человек Леса Z. И сегодня у меня очередной поход. Еду в совершенно другое место. Еду в лес с ночевкой. Вот, так что еще не знаю даже, где буду выходить. Маршрут новый. Вот стою, жду трамвая. Через 5 минут должен трамвай подойти. Но остальное все по ходу движения. Погода, видите, какая. Снега навалила у нас в Мозыре. По самой не хочу. Температурка где-то минус 6-10. Ветер. Ну, то, что нужно для похода, друзья. Вот с той стороны должен приехать трамвай. Ну и поедем в лес отдыхать. Давно уже, друзья, не был в лесу. Поэтому, я думаю, это видео вам понравится. Оставайтесь на моем канале. Будет интересно. Ну все, сел я в трамвай и уже еду. Уже выехал за город. Вот сейчас вам покажу панораму. Мне еще ехать минут 10. Видите, солнышко вышло, уже веселее будет. Так что буду сегодня ловить привидения в лесу. Так что будет интересно. Все. Ну вот, друзья, вылез я по остановку по требованию. Вот. Значит, трамвай мой ушел уже. Вот видите, вот там вот деревушка такая, Пеньки. Там и дачный поселок, и Пеньки, все вместе. И вот напротив меня как раз вот тут лес, куда я и пойду сейчас. Значит, вот тут вот прыгнул, вот посмотрите, аж по пояс в снегу. Ну тут машина ходит, чистит, поэтому сугроб такой вдоль. Ну а так вот, ну чуть меньше по колено. Это нормально, снега. Ну сейчас я немножко пройду вам. Так, оба. Покажу вот этот лес. Значит, снег опять идет. Значит, вот в этот лес, друзья, я приехал. Сейчас пойду в лес выбирать себе место для стоянки. Так, кто не знает, скажу, что вот этот трамвайный маршрут, он идет через весь город и идет на нефтеперерабатывающий завод Мозырский. Это в промзону. Поэтому я на трамвайчике сюда и приехал. В этом лесу я никогда не был. Когда-то в детстве сюда ходил. Может даже не сюда, может дальше куда-то. Собирал землянику. Ну, лет 25 я в этом лесу так точно не был. Поэтому думаю, сейчас найду местечко, пойду туда вглубь. Ну и буду разбивать потихоньку лагерь. Так, вот такая красота здесь, ребята. Очень красиво. Ну, зимний лес всегда красиво. Я надеюсь, что в лесу не будет такого ветра. Видите, ветерок есть, но это не страшно. Так, что у нас здесь? Сосна, ель. Ой, вернее, сосна, береза и дубы. То, что нужно. Все, иду в лес. Дорогие друзья, вот я в лесу. Наконец-то я нашел такое место хорошее. Значит, уже расставил палатку, поставил треногу, немножко дровишек набрал. Вот у меня пакетик тут с едой. Значит, сегодня у меня не будет никаких изысков, будет нормальная просто походная еда. Это макароны с тушенкой. Ну, взял еще баночку салата, мама сделала из баклажан. Ну и все. И на утро у меня есть чай. Буду лесной чай пить. Вот. И есть пачка печений. Вот такие вот дела. Значит, сейчас я вам покажу, какое место я нашел. Значит, вот, посмотрите, друзья. Вот палатка. Вот, посмотрите, сколько в лесу снега. Одуреть. Вот так расположился. Вот. Взял вот бутылку компота и бутылку сока. Тоже все домашнего приготовления. Вот тут у меня хлеб, тушенка, макароны. Вот. В этом боксе с зеленой крышкой у меня все гаджеты. То есть есть фонари, батарейки запасные к налобному фонарю. Ну вот место под костер. Вот дровишек немного. Ну и вот палаточка. Вот посмотрите, друзья, сколько снега навалило. Это вот на дереве. Пока шел сюда, так по колено снега было. Хорошо, что одел вот такие вот сапоги. Они меня спасли просто. В общем, здорово все. Потихоньку сейчас костер. Костер, макароны, тушеночка. Быстрее бы. Ну и время уже 5 час. Через пару часов уже стемнеет, поэтому хочу все успеть до этого времени.
Значит, что касается погоды. Есть небольшой ветерок тут в лесу. Снег идет. И минус. Ну, я не знаю сколько. Я вытащил сейчас термометр электронный. Он еще не отошел. Наверное, через минут 40 покажет нормальную температуру. Я думаю, сейчас где-то минус 7 градусов примерно. Вот так. То есть до 10 градусов. От 5 до 10. Где-то так. Ну, трудно сказать, потому что ветер дует. А ветер все-таки это... Без ветра всегда теплее. Ну, а с ветром холоднее, естественно. Замечательная погода. Вот такой здесь крутой лес. Посмотрите, какие сосны великаны. А вот дуб. И возле дуба прямо я. Такой красавец. И солнышко пробивается сквозь деревья. Ну вот, друзья, я наконец расположился, более-менее. Дрова есть, значит, у меня уже в котелке, сейчас я вам покажу тоже, кипит уже водичка, сейчас закину макароны. Только что позвонил мне Игорь Шкиль с Настей. Игорек, Настя, вам большой привет от меня. Хорошенько так поговорили, пожелали друг другу всего самого хорошего. Вот, ребята тоже переживают, как я тут, что. Ребята, что волноваться? Палатка есть, еда есть, теплые вещи есть, я не замерзну. Ну а что касается привидений, вурдалаков, ребята, откуда тут могут быть вурдалаки, скажите? Нормальный лес, тут ни убийств есть, никого нету вообще. Чего бояться-то? Я думаю, бояться не стоит ходить в лес. Да и самое главное, что 21 век, кого бояться-то? Ну вот. Поэтому сейчас мы сделаем с вами макарошки, я покажу, как я буду закидывать их. И будем кушать с вами. Так, еще раз передаю привет моим друзьям в Минск, в Ждановичи, Игорьку. Игорь, Настя, до встречи, через пару недель увидимся. Так, ну, а я, наверное, приступлю к приготовлению еды, потому что уже маленько подустал даже. Снега очень много, по колено, трудно ходить, за дровами бегать туда-сюда. Ну, все это нужно. Может, кто-то скажет, что я, мол, свихнулся, там, хожу в лес зимой. Ну, ребят, мне это если нравится, то ради бога. Кто-то помешан на Турции, ездит каждый год, кто-то ездит, не знаю, на Волгу отдыхать, кто-то степи любит, кто-то... Ну, вот я люблю леса, например. Вот, мне нравится в лесу, замечательно подышать кислороду, созерцать вот эту всю красоту, особенно зимой. Летом-то мы часто бываемся, а вот зимой не каждый сможет пойти. Ну да ладно, ребят, все, сейчас я вам покажу, как макарошки буду закидывать. Ну что, друзья, пришло время закинуть наши макаронки. Даже все, наверное. Все закину. Ничего страшного, я думаю, не будет. А это собьем. Так, теперь надо взять ложечку. Сейчас мы ее возьмем. Достал я ложечку. И сейчас мы оба помешаем. О. Пускай варятся. Так. Ну и тем временем сейчас, пока у нас макаронки закипят, я открою баночку с тушенкой. И вот это вот будет еда на сегодня. Ну и на утро будет тоже, может, если останется. Конечно, останется. А может и нет. Отлично. И пришло время закладывать нашу тушеночку. Тушеночка хорошая, жлобинская. Так. Так, закладка мяса 97,5. Практически, вот я смотрю, одно мясо, друзья. Это здорово. Так. Оба. О, одно мясо, ребята. И немножко желе. Жира вообще нету. Кстати, это, я не помню, говорил, это говядина. Я говядину как-то больше в походах, чем свинину. Так. Оба. Не так. С этой стороны или с этой. Вот так. Оба. Оба. И вот это тоже.
Все. Еще чуть-чуть, друзья, и наше походное блюдо готово. Сейчас сниму ее, помешаю. Фу. Почему дым всегда ко мне идет, а? Так. Я уже посолил, все сделал. Теперь осталось чуть-чуть. Да, чуть-чуть еще. Фу! Надышался дыма от души. Надушился и надышался. И глаза все слезятся от него. Ну ладно. Все-таки в походе без маленьких жертв не обойтись. Ну что, друзья, еще 5 минут и все, буду кушать. Ну и надо будет подложить дровишек, чтобы горело, давал тепло. Все, ребятки, готово. Вот так вот. Вот такая красота у нас получилась. Замечательно. Сейчас будем кушать. Сделал я наконец-таки макароны. Что может быть лучше? Вы знаете, друзья, меня не покидает такое ощущение, что кто-то за мной следит. Как будто кто-то смотрит. Не могу понять. Ну, такое бывает. Ну, по большому счету, да бог с ним. Пускай смотрит. Пускай завидует. А? Да? Никого нету. Странно. Ой. Дома иногда не поешь такое, а на природе все закидывается очень легко. Вот. Вот такие дела. Ну, так, хочу по-быстрому передать приветы к своим всем подписчикам. Это и Миша Фрункин, это и ребята, мои земляки из Беларуси. Всем вам привет, кто смотрит мой канал и кто всегда оставляет комментарии. Тоже привет хочу передать в Минск каналу Бушкрафт. Привет, ребята. Вкуснятина. Так что всем большой привет моим подписчикам, у кого есть свои каналы и у кого их нет. В общем, я думаю, так через часок уже, наверное, будет темнеть. И так, что это было? О, ребята, сейчас секунду. Все, друзья, настроил камеру. Ножка провалилась в снег. И получилось так, что камера перекосилась. Ну, нормально все. Вот, еще впереди хочу передать тоже приветы. Здесь, кто в Мозыре меня смотрит, это здорово. Нина, тебе тоже большой привет. Нина Панфилова, привет. Огромный от меня. Хочу передать привет всему коллективу, где работает Нина Панфилова. Всем женщинам, которые с ней работают, и руководителю, или как, я не знаю, как правильно назвать, начальнику вашему тоже большой привет. Спасибо за то, что с меня смотрите. Вот. Ну, всем вам добра, счастья, здоровья, самое главное. Вы медики, вы нам должны здоровье давать, а мы вам. Своим настроением, своими видео. Так, посмотрим температуру. Так, температура сейчас минус 8,1 градуса по Цельсию. Минус 8. Ну, ночью может будет минус 15, а может 10. А может еще теплее будет. Так, ну, на сегодня, я думаю, съемок хватит видео. Многие говорят, что я прихожу в лес, ставлю палатку и иду домой потом вечером. Так вот, чтобы этого не было, я сегодня вам покажу, что я действительно темнеет, действительно я с фонарем, костер, что я захожу в палатку, что палатки буду снимать. Все это я сегодня сделаю. Так, ну что еще? Я покушал, вот, даже не доел. У меня еще пол котелка осталось еды.
Вот, не знаю, что с ней делать. Наверное, заморожу и домой завезу. Ну, еще, наверное, чай попью еще попозже с печеньями. И вечером, да, чай бы неплохо было бы. Кстати, вот тут вот растет малина, вот она. Вот малина растет. Можно с нее заварить чай. Но у меня есть с собой и чай, и шиповник есть, поэтому будем что-нибудь думать. Значит, вот такие дела, друзья. Ну, пока выключусь. А дальше, если будет что-то интересное, то обязательно включусь и обязательно с вами поговорим, подискутируем. Закончился световой день. Я уже и покушал, и привидения накормил. Вот. Костер горит. Ну, сейчас, наверное, буду ложиться спать уже. Чай я не буду уже пить. Уже утро, наверное, попью. Вот. Я снимаю это для тех, кто не верит, что я ночую в лесу, действительно. Вот, как видите, уже темно. Буду ложиться спать, в палатку буду заходить, тоже буду снимать. Ну что, всем спокойной ночи. До завтрашнего утра, ребята. Всем пока, до утра. Все, друзья, пошел я спать. Так, вот моя палаточка. Сейчас залезу туда. Так, там вот куча всего у меня. Сейчас залезу и буду снимать дальше. Вход еще пока не закрывал. Вот, с собой взял музыку, чтобы послушать, потому что зимой в лесу, кроме ветра, нечего слушать. Вот, все как положено. Все, ложусь спать. Все, друзья, до утра. Всем спокойной ночи. Доброе утро, друзья. Вот я встал, открыл палаточку проветрить. Вот, в смысле, проснулся только, но еще не встал. Значит, я не скажу, чтобы я замерз, но все равно как-то дискомфорт какой-то был, но не замерз я. Значит, вот сейчас температуру покажу вам какая. Так, вот температура. Так, сейчас я вышел. Так, минус 15,4 градуса. Ну, в палатке чуть потеплее. В общем, минус 16 градусов на улице. Это сейчас с утра. Ну, ночью, может, было такая же, может, чуть поменьше. В общем, сейчас в планах у меня попить. Палатка немножко, вон, снежок даже. Попить чайка и собираться выдвигаться на остановку. С Божьей помощью добраться до дома. Ой, хорошо-то как. Ночью вставал, выходил на улицу. Так было классно, небо чистое и луна светит, ребята. Такое сказочное зрелище. И на фоне этой луны эти огромные сосны, великаны, дуб. Красиво смотрятся. Ну так, все нормально. Чудовище угомонил трохи. Все здорово. Ну что, друзья, буду уже вылазить из берлоги своей и готовить чай. Так, пью чаек. Ну, газовые баллоны, конечно, подмерз. Один и второй пришлось один в руках греть, а потом его включать, вернее зажигать и греть этот баллон. Да, ночью было такое ощущение, что кто-то ходил. А может, это просто из-за полной тишины такие слуховые галлюцинации. Ну так прислушаешься, вроде нет. А вот в расслабоне раз и слышно, что что-то ходит, где-то что-то скрипит, снег какой-то. Ну, это не страшно. Значит, сегодня мы с вами, друзья, что доказали? Что можно без проблем, в палатке без подогрева, если толково одеться, можно переночевать при температуре 15 градусов минус по Цельсию и еще ниже. Единственное, что подмерзало, это немного колени.
Вот. И немного руки, пальцы рук. А остальное все, ну, немножко лицо, чуть-чуть буквально. Но потом, после 2 часов ночи, я уже вообще провалился в сон и даже не чувствовал этого. Поначалу. Ну, жалко, что термометр на улице остался. Хотел его внести в палатку, чтобы показать, какая температура в палатке именно в процессе сна. Именно не тогда, когда я выхожу ночью там в туалет или еще куда-то, а вот именно часа 3 в палатке. Я думаю, что от тела все-таки температура, конечно, выше будет, чем на улице. Но в другой раз. Сейчас дорога дальняя. Опять по самое не хочу по снегу идти. Ну ничего. Вчера прошел. Правда? Чудовище. Это я со вчерашним чудовищем разговариваю. Поймал я его. Он просто голодный был. Хотел поесть, напугать и съесть. А я его так пригласил. Он с нами посидел, поел. Ребята, птички поют. Вот, должно быть слышно вам. Вот, слышали? Ребята, кто знает, что за птичка, пишите в комментариях. Походу их 2. Ага. Ну это знак, друзья, это знак. Все, друзья, собираюсь я. Надо собраться и уже потом последнее слово скажу вам. Ну вот, друзья, и подошел к концу мой выход в лес с ночевкой. Все, что хотел, сделал. Я думаю, видео получилось интересным, смешным, познавательным. Ну, практически все получилось здорово. Есть, конечно, мелкие нюансы, но это все можно пережить. Ну что, друзья, всем моим подписчикам еще раз большой привет. Привет во все страны, где меня смотрят. Всем моим еще раз подписчикам, у кого есть каналы, у кого нет. Гости моего канала тоже привет. Так что, друзья, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии, пишите, что вы хотели увидеть на моем канале, чтобы я что-то заснял по вашей просьбе. Всем пока, друзья. До встречи.